بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد سورة الإنشراق سورة الإنشراق سورة الإنشراق سين с даммой и с матом. Харф ра с фатхой, тамарбуда с даммой. Переходит в последующую лунную букву. Алиф у нас стоит с кясрой, нун у нас стоит с сукуном, щин у нас стоит с кясрой, коф у нас стоит с фатхой и с мадом. Коф у нас в конце будет сукунироваться, хотя здесь стоит огласовка кясра. Суратуль инширак. Бисмиллахир-рахманир-рахим. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. Харф Ба у нас стоит с кясрой, син с сукуном, мим у нас стоит с кясрой, переходит по следующему слову Аллах. Вот здесь у нас, вот видите, стоит вослирование. Вослирование. Слово Аллах у нас будет тянуться на два счета. Отсюда переходит в последующую солнечную букву. Харф Ро у нас будет удваиваться. И в своей основе будет читаться твердо. Буква Х у нас стоит сукун. Харф Мим у нас стоит с мадом. Также будет удлиняться на два счета. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Буква Нун у нас стоит с кясрой. И переходит в последующую солнечную букву. Буква Ро у нас удваивается. Буква Х у нас стоит с кясрой. Последующая буква Я у нас стоит сукуном. Сукун не пишется, но будет подразумеваться. И харф Мим у нас также будет сукунироваться. В конце вот здесь вот. И в конце будет здесь применяться правило матаарит лис сукун. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. إذا السماء انشقت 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 إذا السماء انشقت. Алиф у нас стоит с кясрой, харф Д у нас стоит с мадом и с фатхой. Переходит в последующую солнечную букву. Буква Д, вот видите, у нас стоит с мадом. Этот мад свое свойство удлинения будет терять по причине того, что буква Д с фатхой будет переходить в последующую солнечную букву. И после нее будет син читаться сукуном. После нее буква син будет читаться с фатхой. Буква мим у нас стоит с фатхой и с мадом. Здесь обязательно будет тянуться на 4 либо на 5 счетов. И согласно правилу таджвида здесь будет применяться правило мад ваджиб муттасиль. إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت. Буква Нун. Вот видите, здесь будет читаться сукуном. Хамза с даммой будет переходить Нун сукун. Здесь будет применяться правило аль-хва, тянется на два счета через ротовой полос. Буква Щин у нас стоит с фатхой, коф у нас стоит с шаддой с фатхой. Буква Та у нас стоит сукуном. إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت. Кстати, здесь нужно будет пометить, вот видите, вот такой вот значок стоит. Что же он обозначает? Он обозначает часть джуза. Мне как-то надо будет найти время и объяснить вам, что же обозначается, что обозначает подобные знаки. Потому что у нас Священный Коран, он делится на джузы. То есть все мы вообще знаем, что в Священном Коране есть 30 джузов. И эти 30 джузов делятся на хизбы. То есть, в свою очередь, джуз делится на две части. То есть, это два хизба есть. В одном джузе есть два хизба. То есть, в Священном Коране 30 джузов. И они, в свою очередь, делятся на хизбы. То есть, если примерно можно как-то отобразить тот смысл, который мы привыкли видеть, допустим, как вот в обыкновенной литературе мы видим глава, подглава, нечто подобное. Но этому нужно посвятить отдельный урок.
и более подробно объяснить. Талясату арба'i хизб. Вот видите, треть четвертого хизба. И когда вот такой вот орнамент стоит в священном Коране, вот видите, вот такой орнамент, и вот написано что-то на арабском, как я только что прочитал, и этому вот знаку, да, вот такому предшествует вот такой вот значок, указывающий на часть хизба. Баракалуфикум. إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت. Следующий аят. وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت. Вау у нас стоит с фатхой, буква вау у нас мягкая буква, губная буква, алиф с фатхой, да у нас межзубная стоит с кясрой, нун у нас стоит с фатхой, та у нас стоит с сукуном, харф лям у нас стоит с кясрой, ро с фатхой, ба с кясрой, и шаддой буква ха у нас стоит с мадом и удлиняется на два счета. Буква вау у нас стоит с фатхой, ха у нас стоит с даммой, буква коф у нас стоит с шаддой с фатхой, буква та у нас в конце будет сукунироваться. Кстати, на начальной стадии, как мы начали изучать эту суру, для тех, кто может еще не совсем осведомлен относительно цифр, у нас нумерация аята начинается вот с конца. Начинается, вот видите, с конца. Вот получается, мы прочитали первый аят. И нумерация этого аята упомянута здесь. То есть этот аят не относится вот к этому аяту. Этот вот аят относится вот к этой части аята. Поняли, да? Баракуфику. Ну, для тех, кто вот только-только начинает практиковаться и учиться, будет, я думаю, информация достаточно полезная. А вот второй аят, его нумерация здесь находится. Вот третий аят, его нумерация здесь находится. Четвертый аят, его нумерация здесь находится. Пятый аят, его нумерация здесь находится. Шестой аят, его нумерация здесь находится. Ну, это для общей информации. Баракалуфикум. Для тех, кто знает, альхамдулилля. Для тех, кто не знает, ну, возьмите себе на заметку. إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت. Буква у нас стоит с фатхой и с мадом. Алиф у нас стоит с кясрой, да у нас стоит с фатхой и с мадом. Но вот этот вот мад также будет усекаться, и буква да с фатхой будет переходить в последующую лунную букву. Здесь вот видите, алиф у нас будет читаться с фатхой, а в данном случае алиф у нас не удлиняется, буква ро у нас стоит с сукуном. В данном случае, если букве ро с сукуном предшествует харф с фатхой, она будет читаться твердо. Я давайте букву Т напишу твердо. Харф дод у нас относится к категории твердых букв, и при ее произнесении харфа дод язык нижней полости нашего рта должен смещаться либо вправо, либо влево, в зависимости от того, как вам будет удобно. Буква мим у нас стоит с даммой, далее у нас стоит шаддой с фатхой, та у нас стоит с сукуном. وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت. Следующий аят, давайте мы тоже его разберем. Аят номер 4. Буква у нас стоит с фатхой, алиф с фатхой, лям с сукуном. Буква коф у нас стоит с фатхой, та у нас стоит с сукуном. وألقت ما فيها وتخلت وألقت ما فيها وتخلت وألقت ما فيها وتخلت وألقت ما فيها وتخلت وألقت ما فيها وتخلت. Вау с фатхой, алиф с фатхой, лям с сукуном, коф с фатхой, та у нас стоит с сукуном.
Харф мим у нас стоит с фатхой и с мадом. Вот здесь буква мим обязательно будет протягиваться. وألقت ما فيها وتخلت. Буква фа с кясрой и с мадом тянется на два счета. Буква ха у нас стоит с фатхой и с мадом будет тоже тянуться на два счета. Буква у нас вау стоит с фатхой, та у нас стоит с фатхой, хо у нас стоит с фатхой, лям шадный с фатхой, та у нас будет сукунироваться. وألقت ما فيها وتخلت. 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 Баракаллаху фикум. Давайте я прочитаю с 1 по 4 аят. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. إذا السماء انشقت. Звук уходит через ротовой полость. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. ما فيها. Эти мады тянутся. Их нужно обязательно протянуть на два счета. На начальной стадии, если вы только заучиваете суру наизусть, не нужно торопиться. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Для тех, кто хочет эту суру выучить наизусть, одна из эффективных методологий для начала, то есть медленно прочитать раз 100-150. Это просто вот, чтобы ваш артикуляционный аппарат и ваше, то есть, зрение, то есть могло сопоставить технику чтения этих аятов. То есть раз 100 прочитать, этого будет достаточно. То есть это начальная стадия для того, чтобы познакомиться с аятом. Потом вы, то есть, уже начинаете его заучивать. Одна из методологий, которую я советую при заучивании священного Корана, это читать полстраницы, допустим, 250-300 раз. На самом деле очень эффективная методология. То есть на самом деле не нужно брать огромные объемы при заучивании. Вы можете максимальное внимание сосредоточить только на, то есть, на полстраницы. Вот, читая сначала его там 100-150 раз, просто медленно расставляя все мады, проговаривая все правила таджвида, которые упоминаются в этих аятах. И, иншаллаху тааля, я думаю, потихонечку результат не заставит вас ждать. И читайте там 200-250 раз. Это по мусхафу, и столько же можно прочитать по памяти. На самом деле, если будете руководствоваться подобной методологией, результат будет очень хороший. Баракаллаху фикум. Субханакаллаху бихамдик. Ашхаду ан ла иляха илля анта. Астагфирука ва атубу илейк. На этом мы наш сегодняшний урок закончим. Баракаллаху фикум.